Всем привет! Я Нина, практикующий психолог, клинический психолог и интегративный ресурсный терапевт. Рада вас приветствовать у себя на канале. Сегодня хотела бы рассказать вам одну очень полезную технику. Техника, она действительно очень полезная, взята из нейролингвистического программирования, и она вам пригодится тогда, когда вы знаете, что в ближайшее время у вас будет какая-то стрессовая ситуация. Возможно, планируете встречу какую-то, возможно, важные переговоры. То есть какая-то ситуация, за которой вы уже постепенно начинаете переживать и знаете, что там у вас будет стресс. Итак, техника называется линия времени. В чем ее суть? Вы садитесь, отключаете все гаджеты, чтобы вас ничего не потревожило во время данной техники. Садитесь, чтобы вам было удобно. Делайте глубокий вдох и выдох 3-4 раза. Обязательно делайте медленно глубокий вдох, глубокий выдох. Насыщаем кислородом ваши клеточки. Таким образом мозг просто будет лучше концентрироваться. Далее. Вы начинаете думать о той встрече, которая у вас состоится. И анализируйте, какого качества на этой встрече вам так не хватает. Давайте возьмем уверенность. Например, вы проецируете себя в той встрече, представляете себя в той встрече и осознаете, что вам не хватает там уверенности. Далее вы возвращаете себя обратно, осознаете себя в моменте здесь и сейчас, что вы, например, находитесь на этом кресле, чувствуете пол, чувствуете кресло, осознаете, что вы здесь и сейчас. Также делаете глубокий вдох, выдох и вспоминаете ту ситуацию, когда вы себя чувствовали максимально уверенными. Тогда, когда вы на 100% себя чувствовали уверенными, такими, что ресурса было, ресурс от вас просто переполнял. И возвращаете себя мысленно в ту ситуацию, проживаете ее там, вспоминаете все до подробностей, можете вспомнить даже во что вы были одеты. То есть максимально погружаете себя в то состояние, проживаете его, почувствуйте через тело. Тело очень быстро на такие ситуации откликается. Далее возвращаете себя снова в момент здесь и сейчас, осознаете, что вы здесь и сейчас, и продолжаете поддерживать вот это состояние, ресурсное состояние, которое вы только что взяли из той ситуации, которая у вас была в прошлом. Далее, вот в этом ресурсном состоянии вы снова делаете глубокий вдох и выдох, и снова себя в будущее, в ту встречу, где вам так необходим этот ресурс. И представляете себе эту встречу, уже исходя из того ресурса, который вы приобрели. Вы чувствуете себя более уверенно, представляете себя вот таким уверенным и проживаете эту встречу там, вот с этим ресурсом. Далее, когда проживете, обратно себя здесь и сейчас, вдох, выдох, глаза открываете. Далее, что у нас происходит? Ваш мозг запоминает, как может пройти эта встреча, когда вы уверены. То есть вы уже показали, как возможно. И когда эта встреча действительно будет происходить, уровень стресса снизится достаточно серьезно. Если вы эту линию времени сделаете несколько раз, будьте спокойны. Та ситуация, которая у вас будет происходить, вы себя чувствовать будете гораздо увереннее. И так получается, что можно взять любой ресурс. То есть если, например, вы осознаете, что вам не уверенности хватает, а чего-то другого, какого-то другого ресурса, какого-то другого качества, также возвращаете себя в здесь и сейчас, потом обратно в прошлое за этим ресурсом, опять в здесь и сейчас, и с этим ресурсом уже в будущее, и снова в здесь и сейчас. Делайте несколько раз и пишите в комментариях, что будет происходить, когда вы сделали эту технику. Я желаю вам всего самого доброго, подписывайтесь на канал и ставьте лайки, мне всегда это очень приятно.